Константин Батюшков. Тень друга. Друг Батюшкова, Петин, памяти которого посвящено стихотворение, был убит в сражении под Лейпцигом в 1813 году близ реки Плейси. Эпиграф. Души усопших не призрак, не все кончается смертью. Бледная тень ускользает, скорбный костер победив. Про Перций. Я берег покидал туманы Альбиона, казалось, он в волнах свинцовых утопал. За кораблем велась Гельциона, и тихий глаз ее пловцов увеселял. Вечерний ветер валов плесканье, однообразных шум и трепет парусов, и кормчиво на палубе взыванье ко страже, дремлющей под говором валов. Все сладкую задумчивость питала, как очарованный у мачты я стоял, и сквозь туман и ночи покрывала светило севера любезного искал. Вся мысль моя была в воспоминанье под небом сладостном отеческой земли, но ветров шум и море колыханье навежды томное забвенье навели. Мечты сменялись мечтами, и вдруг, то был ли сон, предстал товарищ мне, погибший в роковом огне, завидной смертью над плейскими струями. Но вид не страшен был, чело глубоких ран не сохраняло, как утро майское весельем цвело, и все небесное душе напоминало. Ты ль это, милый друг, товарищ лучших дней? Ты ль это? Я вскричал, о воин вечно милый! Не я ли над твоей безвременной могилой при страшном зареве белоненных огней? Не я ли с верными друзьями мечом на дереве твой подвиг начертал и тень в небесную отчизну провождал с мольбой, рыданьем и слезами? Тень незабвенного, ответствуй, милый брат, или протекшее все было сон, мечтанье? Все-все, и бледный труп, могила и обряд, свершенный дружбою в твое воспоминанье. О, молви слово мне, пускай знакомый звук еще мой жадный слух ласкает. Пускай рука моя, о незабвенный друг, твою с любовью сжимает. И я летел к нему, но горний дух исчез в бездонной синеве безоблачных небес, как дым, как метеор, как призрак полуночи, исчез, и сон покинул очи. Все спало вкруг меня под кровом тишины, стихии грозные казались безмолвны, при свете облаком подернутой луны чуть веял ветерок, едва сверкали волны, но сладостный покой бежал моих очей. И вся душа за призраком летела, все гостя горнего остановить хотела, тебя, о милый брат, о лучший из друзей. Июнь 1814 года.